Это первый титульный бой Александра Степанова после его сокрушительного поражения в профессиональной лиге по рукопашному бою. Леди и джентльмены, мы рады приветствовать вас на главном событии этого вечера, месяца, года. Титульный поединок между двумя лучшими бойцами-рукопашниками. Больше года именитый спортсмен не входил на татами. Зрители и специалисты гадают, чем же закончится сегодняшний бой. Но все же главная тема, которую активно обсуждают болельщики, это скорее не физическое, а эмоциональное состояние Степанова. Спрашивают там тебя. Ты готов? Готов. Что за перья у тебя? Это орел. Крыло. Я вижу, что крыло. Про орлов историю знаешь? У них глаз два века прикрывают. Одно вот, как запасное, а другое от пыли защищает там от ударов всяких. Круто им. Береги сегодня глаза. Приближенные к нему источники говорят, что в отношениях с его девушкой большой кризис. Он же думает, что? Он думает, ты все, сбитый летчик. Они все так думают. Они билеты купили зачем? Сидят там шампанским закидываются. Чтобы посмотреть, как ты сольешь. Как рухнешь опять. Как не поднимешься. Спасибо. Мотивирует. Очень. Ты вспоминай тот вечер после того боя? Я помню. Вот и помни. Ты гордый орел с огромными крылами. Я бегу по небу за тобой, за облаками. Твоя верность, я лебединая. Я совсем не боюсь, просто люблю тебя. Ничего не надо, даже быть со мной рядом. Только никогда не приходи. Когда-то скажу себе хватит, успокойся, не надо, остынь. И сквозь бренную плоть порастут мои травы, резеда до полны. Я уйду на закате пылающим солнцем, нырну в горизонт. На груди нараспашку распятие, мать поставит свечу у икон. Небо смоет следы, и рассеется дым дождевою водой. Полевые цветы окропят на заре мое тело святою росою. И мое поле боя по пояс колосью укроют златом да пашем. О сожженных мостах за спиною напомнят мне руки в копоте в саше. И душа моя с ветропорывом вознесется над городом суй, где деревья шумят над обрывом под ивовым плачем покоя обретуя. Но покуда тот день не наступит, сердце сжав кулаки будет биться. Суждено ему волею судеб, рождено оно вольную птицей. Ангел спустится с неба за мной и с мечом за плечом станет справа. Ей за что умереть явно стоит, а это уж точно не деньги и слава. За глаза ее полные жизни, красоту земли той, что взрастила. Я пройду тропой от колыбели до креста над обветшей могилой. Когда-то скажу себе хватит, все мы платим, но разную цену. И падет гладиатор в стенах Колизея, залив алой кровью арену. Под ликующий гул оголтелой толпы, обезумевший зрелищем битвы, он падет на колени пред Богом, вопрошая прощения в молитве. Кулаки перетянут бинтами, словно свежеспеченные раны. Он пришел в себя в поисках силы, а нашел же лишь боли изъяны. Разойдутся по швам его шрамы, те, что белыми нитками сшиты. Не подняться тому, кто не падал, не охотник, кто падалью сытый. Рвется бойкое сердце на волю, в груди ноет под пленом рубахи. С непокрытою я головой земле поклонюсь своей до самой плахи. Сорванный, как цветок на рассвете, вдоль полей, что не ведают края. Меня ветер подымет до неба, спицами перелетными в стае. Мы уходим под землю, цепляясь корнями за жизнь, находим покой там. Хотя вроде бы звезды так близко, что можно уже дотянуться рукой нам. Один поле воинам, там где волны нескошенной нивы. Я вдохну полной грудью свободу и в тот самый миг стану счастливым. Ты гордый орел с огромными крылами. Я бегу по небу за тобой, за облаками. Твоя верность, я лебедь.
больше не боюсь, я просто люблю тебя. До последнего вздоха. Видимо, это последний удар на сегодня. Короче, сейчас он говорит 10. Бывший чемпион лежит. Разводит руками. И даже не думает вставать. Даже со спины. Ради чего ты дерешься? Я не знаю. Знаешь, в войну как дрались. За бабу, за семью. Вставали, шли до конца. А все остальное... Пыль все остальное, понял? Я с тобой до последнего вздоха. Ты гордый орел с огромными крылами. Я бегу по небу за тобой, за облаками. Твоя нервность, я лебединая. Я совсем не боюсь, просто люблю тебя. Ничего не надо, даже быть со мной рядом. Только не годами ты говори правду. Твоя нервность, я лебединая. Я совсем не боюсь, просто люблю тебя. До последнего вздоха. Я с тобой до последнего вздоха.